Сейчас Новый год, ребят. Что вы думаете? Да. Прошлый год был ужасный для некоторых людей. Следующий год, наверное, тоже тяжелый будет, да, наверное? Я тоже чувствую. А прошлый был тяжелый. Для меня просто самый тяжелый год. Тяжелее некуда. Качаем. Внимание! Сделали ручки вот так. Лица серьезных, встречаем Новый год. Проедем. Шапочки. Шучу. Не надо. Здравствуйте, не нам не нужно. Ваш ответ. Да попадет, потихоньку. Ручки отворяем и делаем фонарики. Теперь забрасываем снег нашего соперника. Сильнее! Громче! Опа! Руки подняли и крутим. А вот сейчас самое сложное движение. Его не будет видно, но мы должны его делать. Мы топаем ножками. О, пингвины пошли. Ей! Голова! И руки! Я не вижу площадку. Где ваши ручки? Есть! Окей. Итак, давайте. Друзья, все ручки. Отлично. И вот таким вот образом мы сейчас будем вместе с вами. Ваша команда, наша команда. Мы одна целая, большая, дружная семья. Будем делать обратный отсчет. И скоро наступит... Готовы? Итак, буквально через какие-то секунды мы с вами все вместе в одном порыве отсчитаем 10 секунд и наступит 2000... 2000...